Мы на нашем клевом балкончике, которого не должно было быть. Да, покажи. Я вот вроде показывал, но вот где через камеру. Кстати, отель, да, у нас получился такой прям возле гор практически. Причем покупали вот так, что я узнал, какой у нас отель через дней 5, когда начали другие интересоваться, что за отель. Да, обзорную экскурсию вообще мы хотим все-таки сделать, я хочу сделать ее, как минимум для того, чтобы вдруг будут интересны реально панорамные места, чтобы снять красивые виды и просто рассказать всем, стоит ли на нее выезжать или можно как-то самим вот просто покататься. Сегодня мы сами поедем в Мармарис, то есть это тоже можно сделать на маршрутках за 3 лиры, дети бесплатно. Дети катаются бесплатно. Просто съездим в центр, мы съездим в магазин LC Waikiki, говорят, дешевле. Все, дальше посмотрим, что там получится. Какому-то замку попробуем сходить еще, если мы до него дойдем. Поезд к замку. И вообще, солнышко вышло, все там греет. И как обычно, планы есть, но все пойдет по какому-то определенному. Да, все пойдет как надо. В нашем номере прибрались. После Индии это очень приятно. Чистенько, все хорошо. Напоминаем, да, это отель Идыш. Ну, пожалуйста, я хочу. Мы собираемся в Мармарис сейчас. Будем сначала обедать. Все, и вот мы отправляемся в Мармарис. Нас ждет оранжевая маршрутка, которая из Ичмелера везет в Мармарис. Она ездит прямо вот здесь, у нас рядышком. Все, мы садимся в автобус. Итак, ты с детишками, да, там умещаешься? Проезд 3 лиры. Такой именно оранжевый автобус из Ичмелера, который везет нас в Мармарис. Стандартное место, куда вы можете спокойно приехать, и все знают, где это находится, это Ататюрк, статуя первому президенту Турции. Отсюда мы начнем наше изучение Мармариса. Мы думаем покупать экскурсию на Памуккале. Это такая стандартная экскурсия, которую нужно посетить всем приезжающим в Турцию. Мы пока еще не были тут. $40 с человека, это средний ценник пока. Я точно знаю, вот один ребенок у нас бесплатный, маленький, а старшему под вопросом. То есть там, если немножечко сказать, что ему 6, то как бы можно и бесплатно. Бесплатно можно проскочить. Вот сейчас думаем, как взять. Где? Памуккале. Да, на улице. На улице, и так он сказал, всех бесплатно. Все 3 детей, то есть с Тимуром, Булатом, все будут бесплатно. Если мы берем на улице, и $40 со взрослых, итого нам 4 будет 80. Да. Вот. А если мы берем, получается, через туроператора, то у нас по 70 взрослый и по 15 детский. Итого получается 170. То есть либо 80, либо 170. Вот такая разница. Разница огромная. Там будет пляж, вот бассейн Клеопатры, а там еще доплатить придется, мы не знаем сколько. А единственный еще момент, что типа там говорят, что он включен, да. А на месте тоже может, даже от туроператора может оказаться, что он не включен. Where are you going? Going so fast tonight. Have you ever stopped beside the road to smell the rose of life? Take a breath now. Не знаю, с чем это связано. Всегда ли здесь такая погода, но дует мощно. Говорят, прям буквально за день до нашего приезда, плюс 32, жара, люди тут мокли просто, потели. Загорелые, все такие красные бегают, все нормально, мы такие в свитерочках. Мы сейчас пойдем в магазин, чтобы купить теплой одежды.
Возможно, да. Да нет, посмотрим. нет, уже все. Вот мне уже тепло, я уже в футболке могу выходить. Только ветер уйдет и вообще будет супер. Все. Так в целом тепло, все нормально. Я всем желал такой погоды, типа, пускай в России будет холодно, чтобы, приехав сюда, я наслаждался теплой погодой, типа, говорю, ну хорошо, что я... Сдастся, я говорила. Да, мне точно, мне вот лично мне воздалось. Если нас таких людей очень много, которые здесь отдыхают, то мы собрались всей своей энергией и просто призвали сюда холодную погоду, потому что никому никогда нельзя желать плохого. У нас проблема. Мы ищем мусорки, чтобы выкинуть мусор, потому что у них здесь так все чисто и нет мусорок. Куда они девают мусор? При том, что нет мусорок, и все равно у них чисто. Это прям совсем другой отдых в плане моря, пожалуй. Здесь нет, здесь его не видно, вот это бесконечного моря вот этого. Здесь все окружено горами, и это тоже атмосферно как-то по-своему. Тем более из отеля с балкончика офигенский вид такой прям на горы. Мне вообще все красиво очень. Мне нравится. Мне нравится природа Турции, мне вообще нравится. Все цветочки такие. То есть все цветет, все такое, да, прям. И близко к нам что-то, и этого очень много. То, что мы привыкли всякие цветы видеть, да, у нас в Челнах на проспекте растут очень много. За ними ухаживают. Но здесь это все более такое экзотичное и более... И на деревьях именно, на кустах у нас. очень ярко здесь. Ну, только яблони цветут, как бы, и все. Вообще все, вот прям совсем все другое ощущение от отдыха. She's saying, ooh, you've got one life to live. She's singing, ooh, you've got one life to live. Don't let it go. В Ичмелере очень красиво. You've got one life to live. She's singing, ooh, you've got one life to live. Don't let it go. Сейчас попробуем заснять дорогу к замку. Я смотрел на видео, что там красивые места для фотографирования, очень круто. Вот по этой улице прямо до колонн идем. Мы сейчас попали в замок. К сожалению, не помню, как его название. Наверное, вставлю где-нибудь здесь. Было попасть достаточно легко, случайно причем. Хотели одним путем, пришли другим. Но все знают. То есть говорите Castle, и вам дорогу укажут обязательно. Также говорят, здесь смотреть нечего, но здесь просто прикольно. Для себя 8 лир стоит. Просто интересно. You've got one life to live, don't let it go. Can you let go of it all tonight? Or will you decide to push on through and ignore the words inside? Take a breath now, don't hold it in too long, 'cause you'll find you're missing out. I lost your little song. She's saying, ooh, you've got one life to live. She's singing, ooh, you've got one life to live. Don't let it Вот это вау! go. One life to live. She's singing, ooh, you've got one life to live. Don't let it go. Что-то я пытался снимать, как дойти до этого замка. Не парьтесь. Короче, заходите вот до этих колонн главные, а дальше спрашивайте людей, когда дойти до Castle. И все, ребят, вам подскажут обязательно. Это вторая ночь, точнее второй вечер. В Турции сегодня уже теплее, сегодня мы на лежаках, то есть погода быстро налаживается, и часть ребят, которые вдруг сорвались, тоже поехать в Турцию после того, как мы взяли путевки.
Они поехали в Мармарис посмотреть, что за улица баров, и туда-сюда. Так, а у нас был запланирован отдых с детишками. И поэтому мы с детишками и